настал день, когда вы, вы выйдете на улицу и скажите всем этим людям, здравствуйте, мы ваша полиция. Я хочу, я надеюсь, мы все хотим, мы все надеемся, вот эти люди, которые пришли сегодня на, на площадь для того, чтобы на вас посмотреть. Мы все хотим, что каждое утро вы дышали для того, чтобы ваша Родина процветала. Я хочу, чтобы каждое утро вы думали, вы видели Украину. Я хочу, чтобы вы служили честно, справедливо, профессионально. А теперь я хочу повернуться и сказать всем скептикам, которые нас критикуют. У них мало опыта? Да, у них мало опыта. Есть ошибки? Да, есть ошибки. Есть проблемы? Да, есть проблемы. Но вы знаете, совершенство нет. Мы развиваемся. А самое главное, я как глава Национальной полиции, мы как вся команда Национальной полиции Украины, мы обещаем, что мы будем служить верно. А самое главное, честно. Поздравляю. Украина ⁇ это страна, которая родила много героев. Я тоже родилась в стране и выросла в стране, которая протеряла 20% своей территории, когда на нас наступил наш общий враг. Но мы же солдаты своей страны. Мы должны служить народу Украины. И вы знаете, что самое главное? Защищайте звездочку, которая есть у вас. Защищайте жетон, который есть у вас. Защищайте честь, которая есть у нас у всех. Защищайте свою родину. Это самое главное. Честность, принципиальность и профессионализм. Придут дни, когда у нас не будет проблем. Придут дни, когда полиция станет первым защитником народа Украины. Придут дни, когда вся правоохранительная система будет реформироваться и будет синхронно развиваться. Я надеюсь. Я верю в Украину. Слава Украине!